Здравствуйте, вы смотрите программу «Интервью дня», и я ее ведущий Мерген Аюн. На каком этапе сейчас находится реализация стратегии сохранения и развития тувинского языка? На эту тему мы поговорим с директором Института развития национальной школы Еленой Кулар и научным сотрудником сектора языкознания ТехПи Чайганом Андаром. Здравствуйте. Здравствуйте. Первый вопрос, Елена Мададовна, вам. Стратегия развития тувинского языка в сфере образования. Что она из себя представляет? Какая работа ведется в этом направлении? Как мы знаем, 21 августа 2023 года указом главы правительства утверждена стратегия государственной поддержки и развития тувинского языка в период с 2024 по 2033 годы. Наиболее важное место в этой стратегии имеет сфера образования. В 2021 году приказом Министерства просвещения Российской Федерации утверждены обновленные федеральные государственные стратегии, где прописаны, какие шаги должны мы предпринять для того, чтобы дети разных национальностей имели возможность изучать и обучаться родному языку. На основании этих стандартов Министерством образования, в том числе Институтом развития национальной школы, разработаны федеральные рабочие программы. Они утверждены Минпросом. И в соответствии этих стандартов Институтом развития национальной школы начали разрабатываться учебные пособия, учебно-методические пособия и так далее. Кроме того, существует еще приказ 1053. В соответствии этих федеральных рабочих программ сотрудники института выпустили экспериментальные учебные пособия по родному языку и родной литературе. Эти учебные пособия были выпущены в 2022-2023 году. В настоящее время к этим учебным пособиям дополнительно разрабатываются рабочие тетради, методическое руководство для учителя и электронные формы учебных пособий. Наиболее такое сложное в этой работе – это работа с созданием электронных форм учебников. Это не электронный формат учебных пособий, это именно дополнение к бумажному учебнику. В эту форму должны будем внести аудио, видеоматериалы и интерактивные формы для контроля знаний детей. После всей работы эти учебно-методические комплексы с 1 по 11 классы, они должны в республике пройти региональную экспертизу. Далее они отправляются в Министерство просвещения для получения федеральной экспертизы. Если мы пройдем федеральную экспертизу, Министерство просвещения должен издать приказ о включении этих учебно-методических пособий в федеральный перечень учебников. И после этого только начнется массовое тиражирование, и учащиеся могут использовать эти учебные пособия. То есть, получается, работа по созданию учебников, по разработке учебных пособий, она ведется в полной мере. Да. А вот какие условия должны быть созданы для получения детьми образования на родном языке в школах? Для получения образования на родном языке нужно учесть следующие условия. Это первое — существование законодательных и других нормативно-правовых актов, которые гарантируют детям обучаться на родном тувинском языке. Еще нужны доступные ресурсы, то есть это
наличие учебно-методических комплексов, которые вот мы сейчас только говорили, да, комплексов и других дидактических образовательных материалов. Дальше можно, наверное, скорее всего, немаловажную роль играет сообщество родителей, потому что от родителей многое зависит. Родители должны поддержать своих детей, чтобы они знали свой родной язык и знали свою историю, культуру и свою, чтобы они, дети, понимали свою национальную идентичность. Спасибо большое. А вот в части преподавательского состава, какие должны быть к ним требования? Квалифицированные кадры, которые хорошо владеют родным тувинским языком. В наше современное время они должны владеть современной методикой преподавания родного языка, не только как родного, но и как иностранного, потому что наши дети вот в последнее время начали забывать свой родной язык, и в детских дошкольных учреждениях, и в начальной школе, можно сказать, большая часть их разговаривает только на русском языке. Спасибо большое. А вот сколько детей всего в республике обучаются родному языку? В скольких школах тувинский язык изучается как предмет? В республике имеется 172 школ. Из них в 166 образовательных организациях обучаются дети тувинскому языку. То есть здесь предмет, они изучают родной тувинский язык и родную литературу как предмет. Всего в республике тувинский язык изучают 45 665 учащихся. В начальной школе тувинский язык как предмет изучается 17 579 учащихся, в основной, то есть в 5-х, 10-х, 9 классах 24 375 учащихся, и в 10-х, 11 классах 3714 учащихся. Если в процентном соотношении взять 62,53 от общего количества детей средних и старших классов изучают тувинский язык как предмет. И, Елена Мандановна, спасибо большое. Вот, всем у нас слышно о проекте 21. Что это за проект? Проект 21 это такой проект, который начат в 2021 году и в 21 образовательных организациях, помимо родного языка и родной литературы, изучают предметы математика и окружающий мир на тувинском языке. Проект начат в 2021 году и заканчивается в этом году, в 2024, да. Учащиеся с 1 по 4 классы, они на тувинском языке, полный курс, получается, уже прошли, и в конце учебного года они напишут всероссийскую проверочную работу, и на основании всех этих данных, результатов мы будем решить вопрос, как дальше быть с этим проектом. Дальше распространить этот проект, стоит ли, не стоит ли, стоит. И если хорошие положительные отзывы мы получим, скорее всего, на широкое распространение этого проекта по всей республике будет. То есть в ближайшем будущем будет известно, был ли этот проект эффективным? Да, по результатам этих всероссийских проверочных работ. Елена Мандановна, спасибо большое. Чойган Геннадьевич, теперь к вам вопрос. Цифровизация тувинского языка. Что это такое? Что он из себя представляет? Насколько это важные шаги в сохранении тувинского языка? Да, цифровизация вообще по отношению к языку – это вот такое явление, при котором человек может общаться с компьютером полностью на своем родном языке или на любом языке. То есть в этом плане, конечно, английский, допустим, китайский, русский языки, то есть они практически полностью оцифрованы, то есть можно любой сайт в интернете читать на русском языке, то есть браузеры Яндекса, Google переводят на
русский язык. И также то есть для китайского, английского, испанского, французского, для таких больших языков. А вот для таких языков, как тувинский, либо почти любой другой язык коренных народов Российской Федерации, им уже сложно. То есть в этом плане, во-первых, потому что в интернете не хватает информации на тех языках. То есть оцифрованными на данный момент можно считать только по большей части татарский, башкирский в какой-то мере и якутский. То есть это вот языки самых таких крупных этносов. То есть, но при этом это на самом деле не сильно зависит от количества носителей, или это больше зависит от языковых активистов, потому что всю работу по цифровизации языков проводят в основном языковые активисты при поддержке местных властей. То есть в Татарстане мы знаем, что правительство поддерживает оцифровку татарского языка, в Якутии очень сильная поддержка, в Башкортостане хорошая поддержка. И если говорить о цифровизации, это проекты, связанные, во-первых, с созданием раскладок клавиатуры, то есть все буквы, уникальные буквы алфавита данного языка должны быть, во-первых, зарегистрированы в Unicode, то есть и во-вторых, должны быть инструменты ввода данных букв. То есть это вот первый этап, и начиная с этого до создания голосовых помощников, до создания умных колонок. То есть это, между ними там еще создание машинных переводчиков, онлайн-переводчиков для языков и создание систем проверки правописания, создание корпусов, создание учебно-методических каких-то платформ. То есть это все относится к цифровизации. Спасибо большое. Скажите, пожалуйста, на каком этапе мы сейчас находимся по цифровизации родного языка? Вообще, если сравнивать с языками народов России, то мы где-то в середине, можно считать, потому что мы, конечно, нам еще далеко до татарского, башкирского, якутского языков, чувашского даже. Но некоторые языки по сравнению с тувинским языком им еще предстоит много работу проделать. То есть, во-первых, для тувинского языка созданы различные раскладки клавиатуры. То есть это и наши разработчики создавали их, Али Кужугет. И также есть у нас раскладка клавиатуры от Яндекса. Вот недавно, этим летом они анонсировали и выпустили Яндекс клавиатуру на тувинском языке. Можно его скачать, то есть можно скачать как приложение для телефонов. Вот. И также для тувинского языка сейчас на данный момент создано несколько машинных переводчиков. То есть это Davan.ru, то есть основанные на искусственном интеллекте. Это тоже созданы Айраной Мангуш, Али Кужугет и Давидом Дали. То есть вот эти три человека они создали. И также для Google платформы Google переводчик также появился в августе тувинский язык вместе с другими языками. То есть, конечно, сейчас качество перевода и Google переводчика, и Davan.ru не самое высокое, скажем так. Но сейчас мы несколько лет занимались сбором необходимой базы для создания онлайн-переводчика на базе Яндекс.Переводчика. То есть и мы сейчас, вот буквально пару дней назад, мы передали Яндексу еще 282 тысячи тувинско-русских параллельных фраз. То есть и на основе этого уже можно создать более качественный переводчик. Потому что Google переводчик создавался на каких-то открытых данных, то есть все, что доступно в интернете, это Википедия на тувинском языке и так далее. То есть, вот Davan.ru он создавался на базе где-то 50 тысяч параллельных фраз. То есть это на самом деле очень мало для хорошего качественного переводчика. А почти 300 тысяч это уже достаточный объем, чтобы сделать хороший переводчик. И мы ожидаем, что тувинский язык добавят в сервис Яндекс.Переводчики уже в ноябре, в декабре, то есть как они обещали. На самом деле мы хотели, чтобы переводчик в Яндексе появился для тувинского языка в 1 ноября, но, к сожалению, там не все от нас зависит, то есть мы не успели, но до конца года Яндекс.Переводчик тувинский язык должен появиться. Но в любом случае в ближайшее время это уже свершится.
Да, это вопрос времени. Мы видим, что проделывается огромная работа и будет проделываться. Спасибо большое. А вот вы упомянули про умные колонки. То есть, как, если я не ошибаюсь, называется Эвелек. Расскажите, пожалуйста, про него. Да, идея создания умных колонок на языках народов в России – это идея не новая. То есть многие сейчас языковые активисты пытаются это сделать. То есть в первую очередь это получилось у Башкортостана, то есть у башкирских активистов. Они создали умную колонку Хомай, которая говорит на башкирском и на русском языках. Как они создали ее в прошлом году. И, конечно, у них для этого были уже нужные базы, и для них это не составило особого труда. То есть это вот единственная умная колонка, которая не зависит от Алисы, и там, Маруси и так далее. То есть это вот полностью проект башкирских активистов. И они создали умную колонку на грант главы. Там, то есть определенная сумма была выделена. И сейчас они хотят распространить этот опыт для других регионов, в том числе и изъявили желание Мариэл, Татарстан, также казахи. По-моему, вот 3 языка пока рассматривают они для распространения. И вот мы также хотим к этому проекту подключиться. И в прошлом году, ко дню тувинского языка, мы выбрали даже имя для умной колонки будущей Эвелен. То есть и в этом году, как только мы закончим с переводчиком, то есть как только у нас появится хороший переводчик, то мы можем уже приступить к созданию базы для разработки умной колонки на тувинском языке. То есть, во-первых, это качественная запись профессиональных дикторов. То есть мы выберем для этого 2 артистов, скорее всего, то есть, которые имеют хороший поставленный голос и хорошее владение тувинским языком. Вот. И также нам нужно будет собрать определенную базу для распознавания тувинской речи. То есть вот, умная колонка, она должна распознавать, то есть то, что мы говорим, поэтому там нужны будут голоса разных людей с акцентом, с тех, кто гортавят, в шумной местности и так далее. То есть, это должно быть база где-то 300 тысяч часов записанных. Вот. Над этим проектом мы начнем работать уже в следующем году. И у нас есть определенные договоренности с Министерством цифрового развития. То есть они сейчас ищут возможность финансирования этого проекта. То есть если получится в следующем году, то мы к этому проекту приступим. И, скорее всего, за 2 года примерно мы сможем создать умную колонку на тувинском языке. Это действительно очень интересный проект. Вот, исходя из ваших ответов, мы видим, что реализация стратегии развития тувинского языка у нас идет в полном объеме и в части образования, и в части цифровизации родного языка. Вот. И у меня такой интересный вопрос. Многие родители, вы, наверное, замечали, не хотят, чтобы их дети изучали родной язык. Они думают, что это пустая трата времени. Что вы можете сказать по этому поводу? При поступлении детей в детское дошкольное учреждение, потом после садика в 1 класс и после начальной школы, то есть в 5 класс, да, родители выбирают для детей, какой язык им нужен. К сожалению, современные родители, они, выбирая язык обучения в образовательных организациях, они выбирают русский язык. Им подается шаблон заявления, где указывается, на каком языке ваш ребенок будет разговаривать, изучать, да, обучаться какому языку. Они автоматически берут и указывают русский. Но они на самом деле не понимают, что они отказываются от своих корней, от своего родного языка, можно сказать, и от самих родителей. Поэтому надо вести работу, пропаганду среди родителей, среди современной молодежи. Ну, так в самой организации тоже должна быть образовательная политика о том, что родной язык должен изучать каждый ребенок, чтобы
основа же, что родной язык является основой всех предметов. Елена Мандановна, получается, без ведома, без разрешения родителей образовательное учреждение не имеет права обучать ребенка родному тувинскому языку. Получается так? Ну, в какой-то мере, да. Все нюансы, они прописаны в законе об образовании и в государственных образовательных стандартах. Если школа обеспечивает полностью образовательными средствами, теми же учебно-методическими комплектами, да, и другими ресурсами. Но если школа не обеспечит, конечно, школа сама выбирает, что пока нет возможности, поэтому мы вот в этом учебном году или там в другом учебном году мы в расписании, в учебный план не будем включать, да, обучение родному языку и так далее. Ну, надо здесь просто образовательную политику в школе надо изучить досконально и привлечь внимание родителей, чтобы родной язык изучался. Спасибо большое. Чуган Геннадьевич, расскажите, пожалуйста, почему важно изучать каждому человеку, каждому тувинцу свой родной язык? Так, ну, во-первых, хочу сказать, что вот когда родители выбирают язык для своего ребенка, то они прежде всего должны учитывать и в том числе и права самого ребенка. То есть на самом деле они вот на данном этапе, когда только родился ребенок, они выбирают будущее для своего ребенка. То есть они не спрашивают у своего ребенка, хочет ли он знать свой родной язык или не хочет. То есть родители не дают им права. И в будущем, когда ребенок вырастает, то есть и уже в осознанном возрасте, если он захочет знать свой родной язык, ему уже будет очень сложно изучить тувинский язык, потому что для тувинского языка пока нет, практически нет никаких таких учебных методик для самостоятельного изучения. И даже вот есть репетиторы, но каждый репетитор сам для себя как-то разрабатывает методику. То есть у нас пока еще нет такой возможности в полной мере обучить человека, который хочет обучаться тувинскому языку. То есть поэтому в будущем, скорее всего, этот ребенок будет обречен на незнание своего родного языка. Но при этом, если, допустим, ребенок до 2-3 лет говорил на своем родном языке, то и когда он пошел в садик, уже забыл и не говорит на родном языке. Для таких детей еще есть шанс вернуть свой родной язык, потому что вот я знаю много таких примеров, когда родители осознанно подходят к этому вопросу и начинают общаться с таким ребенком на своем родном языке. И постепенно к 6-7 годам уже ребенок уже более-менее свободно говорит на родном языке. И вот когда дети идут в школу, сейчас многие родители поступают так. То есть они с детства, в принципе, говорили на родном языке, потом ребенок пошел в садик, он там перестал говорить на родном языке, потом, когда приходит в школу, они отдают своих детей в тувинские классы. То есть, и, соответственно, ребенок не владеет тувинским языком, и это огромная нагрузка для учителей. То есть, для учителей тоже пока мы еще не выработали такие методики обучения детей, которые не знают своего родного языка, родному языку. То есть, мы в свое время изучали родной язык как носители родного языка, то есть и для нас вот эти методики существуют, а для тех детей, для которых родной язык стал не родным, то есть для них уже очень сложно. Вот и возвращаясь к вопросу, зачем знать родной язык, вот для тех, кто, допустим, не выезжает из Республики Тыва, это не так ясно, не так понятно, но когда мы выезжаем за пределы Тувы, то есть мы же не можем сказать, что мы русские, то есть мы там придется как-то себя обозначить тувинцем, то есть, но при этом, если ты не знаешь своего родного языка, там будут определенные вопросы к тебе, и вот многие ребята, которые поступают за Саяны, то есть они сталкиваются с такой проблемой самоидентификации, то есть кто я такой вообще, если я тувинец, почему я не знаю свой родной язык, почему, то есть я, там, допустим, сейчас, если у маленьких детей спросите, кто они по национальности, многие скажут, что они русские, то есть
И когда они в таком более осознанном возрасте понимают, что они то есть, не совсем русские, то есть для них возникает вопрос, кто я вообще. И получается, что такая ситуация, что там, как это называется, чужой среди своих и не свой среди чужих, как-то вот так. То есть. И это вот огромная проблема, на самом деле, психологическая. То есть мы это, к сожалению, в Туве пока нет таких исследований, связанных с психолингвистикой. То есть есть такая наука психолингвистика, которая изучает, как влияет язык на психику и как влияет незнание родного языка в будущем на самоидентификацию, идентичность и вообще, то есть кто человек вообще есть. Спасибо большое. Из этого следует, что сохранение и развитие тувинского языка – это очень сложный процесс, и прежде всего она должна исходить из инициативы семьи. Да, то есть это вообще осознанный выбор родителей. То есть и они, во-первых, должны иметь в виду, что не только они принимают это решение, то есть они принимают это решение с учетом будущих нюансов. То есть вот это нужно очень хорошо осознавать. То есть вообще, на самом деле, родители, когда отдают в школу или садик детей, они выбирают русский язык и не выбирают тувинский язык для изучения, потому что они боятся дополнительной нагрузки. То есть для своих детей это большая проблема. И говорят, что тувинский язык очень сложный, и это очень большая нагрузка для ребенка. Но на самом деле они не понимают того, что чем сложнее ребенку в школе, тем легче ему по жизни. То есть это вот такое, есть поговорка «тяжело в учении, легко в бою». То есть и чем больше нагрузка для ребенка в школе, тем больше вероятность, что в будущем он будет успешным. То есть, и это показывает многие примеры, даже в государственном лицее, республиканском лицее, где есть большие нагрузки, учебные нагрузки, оттуда и выходят более успешные люди. Дорогие гости, спасибо большое, что вы ответили на наши вопросы. Вы смотрели программу «Интервью дня». Мы с вами прощаемся. Всего вам доброго. До свидания.